Робинзон Круза 21-го столетия с украинского Донбасса продолжает вас знакомить со своим бытом. Вот здесь Робинзон Круза думал, размышлял. По Донбасски можно сказать, что это центр принятия решений. Ну да, так и есть. Сучастный центр принятия современных решений. Т.е. современный центр принятия современных решений. Дорогие друзья, если вам понравилось это видео, у меня для вас невеликое, но очень ответственное прохождение. будь пожалуйста, так, чтобы и мне понравилось. Написні, будь ласка, на телеграмку підписатися. І підпишіться, будь ласка, на мій канал. Вам я гадаю, це нічого не варто, не тяжко. А мені все сподобається. А також, я думаю, вам також буде не дуже тяжко Лайкніть це відео. лайкніть ці відео, будь ласка.